Пойди подкладывай. Ага, сейчас. Сейчас. О! Чтоб ты в кадр попал. Чудо изобретения. Печка. Да, Лёх? Па, иди, клади это самое, па. Ой, Иди подложи. не понял, тебя Иди подложи печку. чтобы она полностью огонь был, что ли? А она и так идет огонь, что? Так, а что подкладывать? Там уже подложено. Я сейчас деревяшки сейчас занимаюсь. Что ты хотел еще? Еще подкинуть дровишек. Я сейчас подкину, как стол пламени оттуда. Хорош, хорош.